Зубы болят? Или что-то еще? Нет. Мы ногти стригем. Это прям... Я раньше удивлялась все время. Думаю, как люди не могут подстричь собакам ногти? А ходят с ними в ветеринарную клинику. Там им, ну, типа так же завязывают моську. Некоторым ставят успокоительное, чтобы они были поспокойнее. Ведь у страха глаза велики. Это же ужас какой-то. Мы не можем подстричь ногти. Стригли американскому стаффордширскому терьеру, а тут какой-то чихуахуа не можем подстричь. Это что это такое? А сколько крику, а сколько визгу идет, когда мы начинаем это делать. Такое ощущение, как будто мы ее режем или что-то делаем еще. Ну, короче, тихий-тихий ужас. Вот, сейчас, конечно, показать не получится, сколько шума. Он даже замолчала. Вот. И вот такие вот мы страшные собаки, да, которые загрызут хозяина. За то, что он собачки стригет коготочки, чтобы у собачки пальчики не болели, и ходила она хорошо и удобно. Ты чё? Это что за маскарад на лучшего Бармалея? Ногти стригем, да? Называется. Так самое главное, специальные эти, ничего вот, не оказывается, больно. не страшно, да? Угу. Так уже столько крику было, столько ору было. Ну все. А я-то дура, да? Это был последний ноготь, все. Больше не будем. Все, освобождаемся. Ура! Давай, Свободу попугаям. Освобождаемся. Ой, вот видишь, позапутались. Потому что, ну, зачем так вести себя? Давай посмотрим, какой у тебя теперь красивый маникюр. Ой, маникюр, ага, прямо. Вот, смотри, как красиво. Красоточка. Он, смотри, как красиво стало. Да, красиво ведь стало. Да, а вид такой, как будто в душу насрали. Так, ну все, отпускаемся. Идем играемся, да? Все. И всем пока. Угу. И подписки, да? Нет, скажи, мне ничего не надо, отпустите меня. И все. Подписки, да? Подпопки. Ну. Все. И хвостик даже пошел уже. Да, и пошел? Пошел уже. Хвостик. Ой, пошел хвостик. И пошел хвостик. Ой, пошел хвостик. Ну все. Ой, даже язычок пошел. Ну все.